Адиль Аралбекович Кулмагамбетов. Не западло у ноунеймов сниматься? Это Скриптонит. Где? В клипе я снимался у Скриптонита. Скриптонита я знаю. Вы снимались у рэпера Адиля Аралбековича Жалелова. Это он и есть. Я знаю Скриптонита, это мой друг большой. Да. Да. Скрип. Тонит. Тысяч вместе с брендами. Лимаешь свой, блядь, одну вещь. Мультибрендовый, мультибрендовый.